Приветствую, почтенная публика. Усаживайтесь поудобнее, укутывайтесь в пледики или в одеялки. Берите что-нибудь вкусненькое, заварите чашечку чайку, а мы сейчас пока приглушим немного свет, добавим звук. И начнем. Антон Чехов. Мошенники поневоле. Новогодняя побрехушка. У Захара Кузьмича Дядечкина вечер. Встречают Новый год и поздравляют с Днем Ангела хозяйку Меланию Тихонову. Гостей много. Народ все почтенный, солидный, трезвый, положительный. Прохвоста ни одного. На лицах умиление, приятность и чувство собственного достоинства. В зале на большом клеенчатом диване сидят квартирный хозяин Гусев и лавочник Размахалов, у которого Дядечкины забирают по книжке. Толкуют они о женихах и дочерях. «Нонче трудно найти человека, — говорит Гусев, — который не пьющий и обстоятельный. Человек, который работающий. Трудно. Главное в доме порядок, Алексей Васильевич. Этого не будет, когда в доме не будет того, который в доме порядок. Порядка, коли нет в доме, тогда все этак. Глупостей много развелось на этом свете. Где тут быть порядку? Около них на стульях сидят три старушки и с умилением глядят на их рты. В глазах у них написано удивление уму-разуму. В углу стоит кум Гурий Маркович и рассматривает образа. В хозяйской спальне шум. Там барышни и кавалеры играют в лото. Ставка копейка. Около стола стоит гимназист первого класса Коля и плачет. Ему хочется поиграть в лото, а его не пускают за стол. Разве он виноват, что он маленький, что у него нет копейки? «Не реви, дурак!» — увещевают его. «Ну чего ревешь? Хочешь, чтоб мамаша высекла?» «Это кто ревет? Колька?» — слышится из кухни голос маменьки. «Мало я его порола, пострела. Варвара Гурьевна, дерните его за ухо». На хозяйской постели, покрытой полинялым ситцевым одеялом, сидят две барышни в розовых платьях. Перед ними стоит малый, лет 23, служащий в страховом обществе. Копайский. Энфасе очень похожий на кота. Он ухаживает. «Я не намерен жениться», — говорит он, рисуясь и оттягивая пальцами от шеи высокие режущие воротнички. «Женщина есть лучезарная точка в уме человеческом, но она может погубить человека. Злостное существо. А мужчина? Мужчина не может любить. Грубость всякие делает». Как вы наивны. Я не циник и не скептик. Я все-таки понимаю, что мужчина завсегда будет стоять на высшей точке относительно чувств. Из угла в угол, как волки в клетке, снуют сам Дядечкин и его первенец Гриша. У них души горят. За обедом они сильно выпили и теперь страстно желают опохмелиться. Дядечкин идет в кухню. Там хозяйка посыпает пирог толченым сахаром. «Малаша, — говорит Дядечкин, — закуску бы подать. Гостям закусить бы». «Подождут. Сейчас выпейте и съедите все, а что я подам в 12 часов. Не помрете. Уходи. Не вертись под носом. По рюмочке вы только, малаша. Никакого тебе от этого дефицита не будет. Можно?» «Наказание. Уйди, тебе говорят. Ступай с гостями посиди. Чего в кухне толчешься?» Дядечкин глубоко вздыхает и выходит из кухни. Он идет поглядеть на часы. Стрелки показывают 8 минут 12-го. До желанного мига остается еще 52 минуты. Это ужасно. Ожидание выпивки самое тяжелое из ожиданий. Лучше 5 часов прождать на морозе поезд, чем 5 минут ожидать выпивки. Дядечкин с ненавистью глядит на часы и, походив немного, подвигает большую стрелку дальше на 5 минут. А Гриша? Если Грише не дадут сейчас выпить, то он уйдет в трактир и там выпьет. Умирать от тоски он не согласен. «Маменька, — говорит он, — гости сердятся, что вы закуски не подаете. Свинство одно только. Голодом морить. Дали бы по рюмке.
Подождите, немного осталось. Скоро уж, не толчись в кухне. Гриша хлопает дверью и идет в 100-й раз поглядеть на часы. Большая стрелка безжалостна. Она почти на прежнем месте. Отстают, утешает себя Гриша и указательным пальцем подвигает стрелку вперед на 7 минут. Мимо часов бежит Коля. Он останавливается перед ними и начинает считать время. Ему ужасно хочется поскорее дожить до того момента, когда крикнут «Ура!». Стрелка своей неподвижностью колет его в самое сердце. Он взбирается на стул, робко оглядывается и похищает у вечности 5 минут. «Пойдите поглядите, Келлер-Этиль», посылает одна из барышень Копайского. «Я умираю от нетерпения. Новый год ведь новое счастье». Копайский шаркает обеими ногами и мчится к часам. «Черт подери», бормочет он, глядя на стрелки, «как еще долго? А жрать страсть как хочется. Катьку непременно поцелую, когда ура крикнут». Копайский отходит от часов, останавливается. Подумав немного, он ворочается и укорачивает старый год на 6 минут. Дядечкин выпивает 2 стакана воды, но горит душа. Он ходит, жена то и дело гонит его из кухни. Бутылки, стоящие на окне, рвут его за душу. Что делать? Нет сил терпеть. Он опять хватается за последнее средство. Часы к его услугам. Он идет в детскую, где висят часы, и наталкивается на картину, неприятную его родительскому сердцу. Перед часами стоит Гриша и двигает стрелку. Ты что это делаешь, а? Зачем ты стрелку подвинул? Дурак ты этакий, а? Зачем это, а? Дядечкин кашляет, мнется страшно, морщится и машет рукой. Зачем, а? Ай, да двигай же ее, чтоб она сдохла, подлая! Говорит он и, оттолкнув сына от часов, подвигает стрелку. До Нового года остается 11 минут. Папаша и Гриша идут в зал и начинают приготовлять стол. «Малаша!» – кричит дядечкин. «Сейчас Новый год!» Мелания Тихоновна выбегает из кухни и идет проверить супругу. Она долго глядит на часы. Муж не врет. «Ну как тут быть?» – шепчет она. «У меня ведь еще горошек для ветчины не сварился. Наказание. Как я им подам?» И, подумав немного, Мелания Тихоновна дрожащей рукой двигает большую стрелку назад. Старый год обратно получает 20 минут. «Подождут», — говорит хозяйка и бежит в кухню. Конец.